Проблема не в диктате, не в засилии коррупции, мне пофигу она. А только в том, ребята, что в России ужасно много сделалось говна. Вина ядра не в том, что там воруют, богаче мы не станем все равно. Не в том, что там мухлюют и жируют, вина в другом. Они плодят говно. Мы сами им становимся отчасти, оно ползет проказой по стране, и каждый час, когда они у власти, не может не сказаться на говне. Мы видим бесконечные примеры, особенно старается премьер. Вот Галич, помню, пел про говномеры, но тут утонет всякий говномер. У нас революция бывала суровая, кровавая, страда, но человеческого материала такого не бывало никогда. Сейчас, боюсь, 49% в такое состояние введено. Не только революция не сделать, но даже путча. Чистое говно. Иной юнец, позыв, почуя рвотный, мне возразит. Какая права грязь, какие лица были на Болотной, какая там Россия собралась, какое поколение молодое стояло мирно вдоль Москвы-реки. Да, собралась. Но сколько было воя, раскачивают лодку хомяки. Продажные, им платят за мерик, все сговорились, им разрешено. Говно ведь сроду ни во что не верит, как только в то, что все кругом говно. Воистину режим употребил нас. Иные признаются без затей, дороже всякой истины стабильность. Всех принципов важней судьба детей. Все тот же дух зловонный, бесплотный, проник в слова, в природу языка. Я говорю уже не о Болотной, страна у нас покуда велика. Приличий нет, дискуссии съезжают, мушиный зуд. Какой тут к черту бунт? Сейчас, когда кого-нибудь сажают, кричат, пускай еще и отъебут. Никто не допускает бескорысти, никто не отвечает за слова. У каждого давно оглядка крысья. Не обижайтесь, правда такова. Говно – универсальная основа, как в сырости осенний дух грибной. Амбре любого блока новостного ужаснее, чем от ямы в грибной, поскольку вместе с запахом угрюмым привычных страхов, хамства и вранья от этого еще несет парфюмом. За что нам это, родина моя? Или ты осуждена ходить в растяпах, чтоб тихо вырождалось большинство? И главное, я знаю этот запах, но трудно вслух определить его. Так пахнет от блатного лексикона, от наглой, но трусливой сволоты, от главного тюремного закона. Я сдохну завтра, а сегодня ты. От сальной кухни, затклого лабаза, скрипучего чекистского пальто, румяных щек и голубого глаза. Да, мы такие сволочи, и что? Лесной пожар так пахнет, дорогая. Так пахнет пот трусливого скота, так пахнет газ, так пахнет нефть сырая, так пахнет злоба, злоба, но не та великая и, может быть, святая, с какой врагов гоняем 700 лет, а та, с какой скуляя и причитая, строчит до носу ублюдочный сексот. Где форточка, ребята, где фрамука, где дивное спасение, как в кино, но в том, как все мы смотрим друг на друга, я узнаю опять-таки говно. Мы догниваем, как сырые листья, мы завистью пропитаны насквозь. И если это все чуть-чуть продлится, не верю, чтобы что-нибудь спаслось. Друзья мои, никто не жаждет мести. Подсчеты, чушь и кризис не беда. Такого, как сейчас, забвение чести Россия не знавала никогда. Иной из нас от радости икая благословит засилие говна. Мол, жидкая субстанция такая и для фашизма даже негодна. Но этой золотой, простите, рвоте отвечу я как злейшему врагу. Неважно, как вы это назовете. Я знаю, я так больше не могу. Я несколько устал от карнавала, от этих плясок в маске и плаще, и не хочу, чтобы тут перегнивало все, что чего-то стоит вообще. Я не хочу, чтобы все это истлело, изгадилось, покрылось сволочьем. Мне кажется, что только в этом дело. А больше, я так думаю, ни в чем.